вот камин, который с другой стороны будет превращаться в печку для бани с каменкой. Вот сейчас покажу, как он будет устроен. Значит, отсюда из топки мы можем увидеть вот для подачи вторичного воздуха такое отверстие. Так, ну там с этой стороны, наверное, мало что видно. Вот. Хорошо, давай туда. С этой стороны еще что? Значит, первичный воздух будет подаваться вот из отверстия такие специальные. Вот, то есть можно организовать сбоку, вот сверху и с двух сторон симметрично. Вот, этот первичный воздух сейчас с сауны, он приходит с улицы. Тут есть такая задвижка, ее, правда, плохо видно. Вот. Ну вот, и она подводится, значит, вот эта щель одна, с другой стороны другая, а вторичный воздух будет вот подаваться вот по такому желобу с профиля сюда. Вот каменка, тоже плохо видно. Сейчас, ладно, с освещением что-то придумаем. Так, здесь эта каменка сделана с чугунки, с буржуйки, с обычной. Вот. Там внизу видно зуб. Здесь тоже плавно сужается все. Вот. Так, это я пока плиту не поставил. Здесь, значит, тоже каменная закладка. Камни. Вот. И сейчас посмотрим. Здесь как устроено. Вот отсюда я планирую, что будет выходить пар с этой трубы. И отсюда тоже можно и поддавать и пар. Вот. А вода, я думаю, будет поступать вот нижние дверцы. Вот. Там, значит, я поставил такой поддон. Вот. И здесь такая вот дырочка. Сюда трубочка будет. Вот. И по этой трубочке будет подаваться вода, испаряться, проходить через камни. И отсюда должен выходить пар. Вот. Вот такое устройство камина и печки для бани. Вот. Ну, потом еще, наверное, сниму. Все это будет плита, потом переходить вот. У меня тут шахта такая там сделана. Все.